Ребята, всем доброго настроения! С вами я, Райдер. Это у нас Five Nights at Candy's. Начинаем, ребят. Первая ночь. Требуется охрана. Так. Что нас тут ждет? Так, я, пожалуй, переставлю сюда значок. Тебя я скипну? Что это за газетка вот эта? Лол, ребят, там, походу, изображение то аниматроников из FNAF 1. Так, как включить камеры здесь? О, надо 2 раза просто нажать. О, я знаю этого, как его... Бланк, его Бланк зовут. Тут есть Бланк, пингвинчик, я не знаю, как... Так, вот этот розовый кошак это Синди, а вот это синий Кэнди. Обезьяну я тоже не знаю, как зовут. Как зовут поломанного Кэнди, не знаю. Вот этот пингвин. Дайте на носик потыкать, можно? Да, можно. Вот так вот двери здесь. Вот так вот ложка. А для чего окно? Окно для чего? Подождите, я смотрел прохождение Кэнди. Бланк, точно, Бланк, он когда исчезнет с этого, я не знаю чего, появится на вот этой камере, он будет ломать стекло, и стекло он с ним. Блядь, он на каких-то поручнях, что это, я не знаю. Так, что тут? На носике как-то приятнее нажимать. На носике приятнее нажимать. У меня тихо очень было. Я еще сделаю чуть потише. Так, что тут? В принципе, ничего такого нет. Мирно. Кошаки сидят. Все нормально. Чтобы меня пугали, пугайте меня. Пугайте, сволоты, пугайте. Так, я музыку слышу. Так, ребят, я хотел вам кое-что очень секретное рассказать. Знаете, во FNAF 1 мы играем за некого Майка Шмидта. Так вот, ребят. Во Five Nights at Candy's мы играем за его сестру Мэри Шмидт. Да, ребят, за Мэри Шмидт мы играем. Короче, ночью кошаки на месте, Бланк на месте, пингвинчик тоже. Не знаю, меня что-то игра не удивляет. Если игра меня не напугает, то я закончу по ней снимать. Слушай, игра, пугай меня. Зачем я тебя скачал? Пугай меня. Да, кстати, ребят, вот эту игру вот я хотел скинуть ссылку, но я не знаю, как скинуть ссылку с того сайта, где я качал. Там одна реклама и надпись Dobland. Все, там больше нету ничего. Я бы вам скинул ссылку, ребят. Но если была бы возможность. Так. Короче, ночи, кошаки на месте. Запись 5-ю минуту идет.
Это да. Ну давай быстрее. 3 час ночи. Супер, супер. Мне кажется, то час за 3 идет. Вышли. Так, кошак один пошел. Где ты, кошачище? Привет. Что ты смотришь? Синди тут. Привет. Как дела? Давайте закроем. Или откроем. Блин, такая классная анимация. Давайте все закроем. Все, фиг вам. Не достанете меня. Так, я знаю, что Кэнди с 2 сторон может идти. Он здесь. Сидит тут? Да. Так, вот это уже плохо. Угу. Вот это обезьянка. Вот я не знаю, что это. Давайте вот обезьянки. Вот это вот. Так, стойте. Кэнди. Ага. Вот я на всякий случай перекрою. Давайте вот этой обезьянке дадим кличку. Я бы дал... Сейчас. Я бы дал такую кличку. Даже не знаю. Давайте Вадим. Вадимушка. Вадимоид. Ребята, какую кличку хотели бы дать вы? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Мне кажется, Вадим прекрасно подходит. Так, запись 6 минут. Когда 3 час быстро прошел. Кошак? Где кошак? А где кошак? Где Кэнди? Кэнди, падла, ты где? Тут ты? Падла, где ты? Ребята, а где он? Где эта тварь? Варюха, ты где? Где он? А, вот он. Только появился, видимо. Час ночи. Запись. Фиг тебе. Блять, вот он стоит. Он в шоке, что я дверь закрыл. Сидит он. Кошак, ты где? Кошак, где? Так, все, часа. Мне кажется, или только кошаки будут двигаться? Синди, пошла нафиг. Она же единственная, по-моему, со школы, которая на сцену идет. Кэнди сюда, по-моему, возвращаться. Или же нет? Так, ребята, у меня 3 палочки энергии. Ой-ой-ой-ой. Я могу сейчас проиграть. На 5 часу ночи. Запись сколько? 8 минут идет. Нормально. Первая ночь, 8 минут. Супер. Синди там. Бланк там. Кошак, обезьянка там. Кэнди. Кэнди. Падла, где ты? Он был здесь. Падла, я знаю, что ты здесь. Тварюга. Он по левому холлу пойдет. Ничего. Нет. Ой, извиняюсь. Так. Мы прошли? Да. Ребята, мы прошли первую ночь. Ура! Что это? Loading fit. Загрузка камеры, что ли? Напишите в комментариях, что фит означает. Я что-то как не догадываюсь. Так, что это? Марионетка?
А ты что тут забыла? Стойте, это какая-то другая марионетка. Подождите, это, по-моему, и есть убийца. Я затерял теорию. Пошла нафиг. Такое лицо как... Пошла ты в жопу. Так, что-то у нас непонятное случилось. Ну ладно, ребят, давайте на этом будем заканчивать. Теперь мы знаем, что у нас первая ночь пройдена, и у нас сейчас вторая. Ну, ребят, всем спасибо за просмотр. Всем пока.